Да. Дорогие славяне, чехи, рад видеть ваших представителей у нас на земле украинской, под Донецком, в районе Широкино. Спасибо за поддержку и помощь, которую вы оказываете нам в нашей народной войне, в освобождении наших земель от захватчиков. И пусть будет мир у вас на земле, и нам, чтобы пришел мир.